Там подписчик. Вон прям уточки близко. Ну да. Мама, это ты считаешь нормально? Нормально, для тебя это нормально. Сделай нормально. Да, расстегивай, маску одевай. Так. Вон, кстати, домик. Ну-ка, наверное, пожилой. Хорошо. Да, мы на лодке, подписчики. Да, деревья листьев вообще Ух ты ж, там, наверное, высотка. Хотя автодрома больше ничего нет. Жесткий. Видите, нету 4 мест катамарана. Да. Все, холодает уже. Хоть сегодня и показали, что температура будет. Ты ж там Не, море. уже все. Последний раз мы здесь. Видно вам, я надеюсь, то, что да. Хорошо, еще там. Так, вход в парк. У меня свой. Под- Память. Вдруг я утону сейчас. Подписчики, вот он мой отец. Вот он там я. Убери руку. Смотри, что лезут в воду ледяную. Все. Вот она. Тут очень много людей. Тут очередь по 2 часа. Цыш, курицы. О, вон он мост. Кому видно, то лайк. Да, тут очень прикольно. Миссия у людей. Ой, селезень.